Всем привет, ребята! Сегодня мы играем в пыльную повестку. Не помню какая. Честно. С мамой опять. Всем привет! Я собираю сейчас квест. Мне нужно 6 комиксов. Погнали. Да, так. Угу. Буханку, если что, соберем. Ну, бензин сразу же несет. У нас черная машина. Хоп. Не заливай пока. Это в самом конце. Так. Кстати, знаешь почему? Нет, не заливай. Давай. Что ты не знаешь, что Я забыла. Мама, почему у нас здесь только висит? я не знаю. Какая фига? Что это за фигня? Все. Да что это такое? Да блин, я не залезть. Куда? На лестницу. Что за сломанная решетка? Посмотри на машину. Я к тебе хотел прийти. Что такое? Смотри, прикол, папа. Да, хорошо. Да ну нафиг, это фигня. Ну все, Нет, у нас не все сломалось. о, боже мой. У нас просто... Сколько так Я не знаю. на моем месте? Я не знаю. Надеемся. Ну, боится пока что. Вот она тебя преследует, по башке, как кочерга, кстати. Текс. Во, все. Принимать. Я пытаюсь прыгать на почте. Тогда я полетел на двери. Пока. Я уже на 100 метров.
Ладно, я думаю, все вижу. Яблоко, ты. Яблоко я оставлю тебе. Где ты? Всего больше. Ты. Так, скажем. Ты не прикрепляется на яблоко. Кайла. Яблоко. Яблоко это штука. Это колесо. Скажи, что тебе принесла. Это мега колесо. Посмотри на него и на обычное. Я помню. Да не вставляй! Давай так поедем. Это будет такая защита Она будет упираться. от всяких разных штук. Ну так, все, я вот не хожу. Или ты еще там? Или ладно, тоже показала. Дополнительное освещение. Вот это посмотрите, какое колесо. Может быть, она не будет так болтаться, как обычно. Возможно. Конечно, боковых. Ой, Да. И дополнительное я сколько раз уже говорю, мама когда-то бургер засунула в колесо. И умудрилась куда-то деть яблоко. Ну, бывает. Так, что нам этот охладитель не нужен, ребят? В смысле? Ну, он там что лежит в комнате до сих пор. Ё-моё. Чу-чу. Так, пожалуйста. Это что-то капчик.